Всем привет, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Наша жизнь в Айове. Кто впервые, меня зовут Петр. Я снимаю контент про дома, машины. В сегодняшний день жена приехала с магазина, говорит, что-то в машине скрипит заднее колесо. Хотел разобрать, посмотреть и записать для вас этот видосик. Вот, друзья, моя машинка. Проблемка в этом колесе. Говорит, что-то так сильно скрипит, что ехать невозможно. Да, видите, какие диски все в земле. Проблема то, что очень много сильно ездим по щебенке. Жена ездит там до подружек, там на работу. Когда работала, ездила на этой машине, очень много ехала по щебенке. Смотрите, просто там слои такие земли. Заднее колесо. Смотрите, сколько земли. Все пыль от щебенки. Иногда бывает на тормозных барабанах, вот этих, там два таких поршня, не знаю, как втулки, как правильно сказать, они возвращают колодку назад. Иногда бывает, что попадает туда пыль, там такие резиночки стоят, пыль туда попадает, и они перестают возвращать, и колодка начинает подклинивать. Это часто бывает на машинах, которые ездят по щебенке. Я думаю, что здесь эта же проблема. Я не утверждаю, но сейчас я разберу, посмотрим. Смотрите, сколько тут вот слоя. Кстати, какая-то тут налет такой на пыли, какой-то такой ржавчинный цвет. Ну, давайте разберем, посмотрим, что там может быть. Сейчас я поставлю стоечку, возьму домкратик и будем работать. Диск вроде бы нормальный, я менял в прошлом году. Этот подшипник менял диск. Купал диск китайский, смотрите, как он за год, ну, может быть, больше года поржавел. Сейчас покажу вам. Диск, друзья, я в прошлом году покупал его. Я менял этот подшипник, менял диск. Смотрите, как он заржавел. Китайский покупал на Амазоне. Слышите, как скрипит. Получается, передняя колодка, вот эта колодка, вот видно, вон, она новенькая, а внутренняя колодка полностью стерлась и попортила даже диск. Сейчас я попробую снять калипр, посмотрим, что там. Я недавно поменял колодки, ну, год назад поменял колодки. Смотрите, эта колодка полностью рассыпалась, просто в металл. Ничего нет. А вторая новая колодка. Смотрите, друзья. Эта колодка новая, нулячая. Смотрите. Эта колодка прям новая, а это просто стерлась в металл. Вот что, друзья, бывает, когда ты ездишь по щебенке,
Барабанчик этот он за... Сейчас я возьму поближе камеру, покажу вам. Разбирается, мне подскажет. Вот здесь вот эти штучки, они должны вращаться. Они должны вращаться туда-сюда. Смотрите, они не вращаются. Они чуть-чуть двигаются, но они не вращаются. Когда ты ездишь по пыли, вот эти резиночки, они забиваются. Смотрите, они полностью в пыли. Они забиваются. Смотрите, сколько пыли на ней, смотрите. Они забиваются. И у вас вот эта резинка тормозного барабанчика, она тоже забивается пылью. И когда ты тормозишь, пыль туда попадает от вибрации. Получается, барабанчик начинает подклинивать. Вот что у меня и произошло. Я в прошлом году поменял колодки, поменял подшипник, поменял диск. И смотрите, одна колодка практически новая. Смотрите, вот. Новая колодка, а эта колодка просто в хлам стерлась. Просто из-за вот этих штучек. Друзья, кто подскажет мне в комментариях, как они называются? Втулки или как там они называются, вот эти. Сейчас их попытаюсь их смазать, реанимировать. И также барабанчик сейчас я нажму на тормоз, резинку почищу, чтобы он чуть выдавился. И потом назад его отдавлю. Ну что, будем что-то делать. Я думаю, что диску тоже кирдык. Сейчас попытаюсь его. Диск вроде бы шатался, но сейчас что-то он перестал шататься. Сейчас я... Люфт уже у подшипника есть. Уже слышно, как шатается. Вот что, друзья, когда ты ездишь по гравейке, что происходит с машиной. Так что вот у меня знакомый купил дом на гравейке и говорит мне: да ничего страшного, там всего лишь 4 майла ехать. Ну вот 4 майла, что приводит в машину. Жена ездила на этой машине всего лишь 2 месяца на работу по щебенке. Где-то 2,5-3 майла. И вот что произошло. Это уже вторая проблема. Второй сезон она работает. Вот такая проблема. Сейчас будем чистить, менять. Кто не смотрел мое предыдущее видео, друзья, я отжимаю барабан вот такими клемпами. Отжимаю барабан. Когда ты его отжимаешь, некоторые барабаны надо чуть прокручивать. Вот эта штучка, она как раз крутится. Идеально получается. Попробуем отбить диск. Смотрите, сколько посыпалось от куска, прям куски вот этой пыли. Смотрите, какие куски пыли. Эти куски пыли, они находились внутри, внутренней части барабана. Вон там они находились. Видите, как, насколько эта пыль вредна для машины. Я постучал, но он настолько прикипел, не хочет отходить. Сейчас попробую его. Тут есть такие два отверстия. Вот здесь вот. Одно и второе. Пробую почистить. Куда грязь попала. Почистить туда. Два болтика на 12 закручиваешь, и оно его отдавливает. Сейчас попробую это сделать. Взял побольше молоток. Может попробую так легенько. Дело в молотке. Да, подшипнику тоже кирдык.
ходу дела подшипнику тоже. Я уже слышу, как подшипник уже шелестит. Надо подшипник заменять. Имеет уже люфт. Да, друзья, смотрите, как соль. Этот подкрыльник, я его в прошлом году его полностью оторвал. Знаете, такой металлический идет подкрыльник под этот. Такая защита, она полностью сгнила. Хотя рама у Приуса, смотрите, идеальная. Сам кузов просто идеальный. А вот такие вещи, вот китайские подшипники, китайские вот эти хабы, они просто все уходят. Один сезон соли, все умирает. Не знаю, у меня подшипника нету и колодок нету. Сейчас попытаюсь найти колодки. Я покупал комплект задних и передних. Я, по-моему, передние не менял, задние менял. Сейчас посмотрим. Может, у меня что-то есть. Сейчас пытаюсь почистить эти резиночки. Смазать их солидольчиком. Они крутятся, но не двигаются. Они должны полностью двигаться. Такие втулки, там внутри плотно заходит поршень. И вот он, если попадает вода, он тоже ржавеет и портится. Я, если меняю колодки, я всегда его откручиваю, снимаю и ставлю туда солидольчика. На тормоз, нажал на тормоз, видите, как оно его выдавило, этот поршень. Поршень рабочий, но на нем вот есть пыль. Вот эта пыль, она заходит сюда вовнутрь, видите, вот здесь вот слой пыли. Я не знаю, как оно видно вам. Вот такой слой пыли, вот он. Это я уже тут почистил тут. И когда он выдавливается, потом задавливается, эта пыль идет вон туда, и она его портит. Сейчас будем его чистить и задавливать обратно. Да, этот барабанчик зажало, он заклинил, он вообще не идет. Сейчас попытаюсь его еще раз. Если нет, значит его надо менять. О, пошел. Видите, друзья, я буду крутить. Смотрите, как крутится вот эта штучка. И барабан вдавливается вовнутрь. Смотрите, раз. Очень легко. Он прокручивается и вдавливается вовнутрь. Надо его вдавить аж до конца. Ты его вдавливаешь до конца. Все, до конца я его вдавил. Отпускаю. Вот так он выглядит. Вот так выглядит, до конца вдавливаешь. И все. Смотрите, друзья, вот эта штучка, она заходит вот в это отверстие, вот сюда. И она, у нее наконечник, такая резиночка стоит на конце. Она работает как насос. Получается, весь солидол,
он превратился в пластилин. Вот смотрите, пластилин. Сейчас я его зачищу, помою. И это отверстие тоже помою. И надо ставить назад. Вот это проблема номер один, который портятся колодки. Меняешь колодки, проезжаешь короткое время, и колодки опять стираются. Это потому что вот это надо всегда чистить или менять. Некоторые люди просто, каждая замена колодок меняет эту штучку, меняет калипр, или как это правильно. Ее меняют. Я обычно снимаю и прочищаю, ставлю сюда солидольчик. Сейчас вытаскиваем вторую. Я приловчился, я закручиваю сюда. Вот сюда закручиваю. С этой стороны. Я вот так закручиваю. Закрутил. И силой тягой руки я так двигаю вправо-влево. Вправо-влево. Опа. И все, вторая тоже вышла. Видите, какая. Это, кстати, получше чуть. Более-менее тут есть солидол. Он еще мажется на палец. А та сторона, она полностью... Это просто туда попала пыль. И эта пыль, она смешалась с солидолом. Смотрите, вот это все должно быть солидол. Тут еще как-то есть. А на этой просто пластилин. Вот эти пластилин. Сейчас я их буду чистить и ставить новенький солидольчик, ставить на место. Кто-то, друзья, скажет, что в Америке живем, можно купить новое. Да, можно купить новое, но я такой человек, что я стараюсь, если возможно, восстановить старое, я восстанавливаю старое. Если ты так живешь, то всегда у тебя... Если ты не потратил деньги, значит ты сэкономил. Не, если ты сэкономил, значит ты заработал. Не потратил, значит заработал. Так, друзья. Я так чищу ее. Весь солидол этот старый, надо его снять. Это солидол вместе с песком. Надо почистить очень хорошо. Так, друзья, почистил. И смотрите, она гладенькая должна быть. Она, видите, в прошлом году они у меня так поржавели, что вот эта часть была вся прям ржавчина. Попала туда вода. Вот это прямо просто пластилин. Это мне уже урок такой, что по щебенке, если есть возможность обижать эту щебенку, надо ее обижать. Эта щебенка, она гробит машину. А у нас, друзья, 90% за городом, 90% это щебенка. Вот у меня есть две папорти, где находится на асфальте. Одна папорти там пару, где-то метров 100 от щебенки. От асфальта, то есть щебенка, метров 100 это нормально. Можно и проехаться потихоньку. Ну все, друзья, я почистил. Ставим на место резиночку. Эта резиночка, она очень важна. Вот эта резиночка, она работает как насос. Кто-то, друзья, разбирал в детстве насос. У насоса тоже наконечник такой. И она внутри входит, получается. Она вытягивается, и вакуум ее возвращает назад. Она вот таким движением и должна ходить. Ты на тормоз нажал, она вдавилась. Тормоз отпустил, она вакуумом возвращается назад. Такой эффект. Ставим, снимем вторую резиночку, почистим.
Надо как-то эту резиночку почистить внутри. Вот, друзья, почистил я вот такие вот эти штучки почистил. Почистил 2 резинки. Я закажу колодки на eBay или на Амазоне и закажу подшипник, буду менять. Так что ждем следующей серии. Так, второй день. Я заказал подшипник, заказал колодки на интернете. Придут через неделю. Я взял у друга с Джанки, снял колодки. Там практически новая колодочка была. Смотрите, практически новые колодочки взял, снял для заднего колеса. Сейчас мне надо вот эти штучки запрессовать сюда, их почистить внутри и запрессовать вот эти солидольчиком. Я вчера резиночки почистил. И будем собирать диск. Диск мне проточили. Полностью диск проточили. Так что ждать я не буду. Сейчас все соберу, а потом уже придет подшипник. Я поменяю подшипник. Будет. И мне сегодня еще в планах поменять масло. Я купил вот такое масло Full Synthetic High Mileage. Получается у Prius уже 200 почти 300 тысяч майлов на нем. Ну там мененный двигатель. Я поставил двигатель с Китая, заказывал. Я поставил там двигатель. Было 54 километра. Что-то я забыл про это, что там двигатель стоит новый. Ну, ничего страшного. И, друзья, вот такой фильтр идет. Фильтр вот такой идет на Prius. Идет вот такой фильтр бумажный. Получается, что масло, кстати, масло проходит 10 тысяч майлов. И фильтр проходит 10 тысяч майлов. Получается, я всегда заливал Mobil 1, когда жил во Флориде, в Калифорнии, Mobil 1, и я ездил на нем, получается, до 10 тысяч майлов. Я мог проехать там 1,5-2 года на масле. Здесь получается, что за то, что 4 сезона нужно... Я сейчас меняю масло, потом весною я буду опять его менять. Получается, зимой, за зиму масло портится в машине. Ну, типа так все говорят. Я не знаю, насколько это правда. И вот такую омывайку я заливаю, минус 20. Я заливаю всегда, вот, масло меняю и омывайку заливаю, чтобы... И купил дворники. Дворники купил на Prius. И купил сразу на мой Ford Explorer. Купил тоже масло и купил фильтр. Будем менять. Ну что, друзья, погнали собирать колесик на место и менять масло. Мне надо сперва собрать колесико, потом поменять масло. Так, друзья, нашел я такой пистолетик с солидолом. Сейчас мы почистим это. Хорошенько почистим вот эту штучку. Я взял маленькую такую отверточку и выковыриваю. В следующий раз, друзья, я уже куплю новые суппорты эти. Не буду ковыряться со старыми. Но этого не стоит. Ну все, друзья, почистил я. Надо смазать чуть-чуть. Так.
Смазочка, друзья, какая-то красная такая смазка. Сильно много смазки поставил. Там на краю не должно быть столько смазки. Смазка должна быть больше вот здесь, посередине. О, смотрите, как это уже работает как и та. Нажимаешь, она мгновенно выходит. Это уже хорошо. О, смотрите, как идеально. Здесь видно на камеру, как нажимаю, на раз выталкивает ее. Вот это рабочая позиция ее. Кстати, вот этот ключ, друзья, купил я откручивать фильтр. Очень удобный, классный. Обычный ключ вставляешь сюда. Вот так оно фильтр обжимает. И откручиваешь его. Оно универсально, для любого размера. Все собрал. Вот про которые резиночки я менял. Сейчас оно работает, все идеально. Движется. Эти две резиночки я их запрессовал солидольчиком. Все закрутил, все собрал. Колодочки новенькие. Сейчас буду закручивать колесик и будем менять масло. Сейчас подтягиваю колесики, меняем маслечко. Друзья, поменяю дворники. Дворники поменяю. Дворники, друзья, я ставлю самые дешевые, потому что зимой жена
включает дворники, как зимой обычно, когда ты едешь, то вот эта часть всегда она заморожена. Вот эта часть размораживается стекла, вот эта часть всегда заморожена. И если ты по ошибке включишь дворники, то у тебя дворники сразу же срываются. Вот сейчас подскажу вам ту сторону. Эта сторона, друзья, видите, это она полностью порвана, но я не купил, спешил, не купил, видите, полностью порвана эта сторона. Надо ее тоже снять, поставить новую. Я не ожидал, что она такая плохая. Вот эта часть, друзья, отрывается. Это тогда, когда от мороза. Я во Флориде вообще, в Калифорнии дворники не менял никогда. В Айове каждый год я меняю по вот этой причине, что дворники примораживаются. Некоторые люди, они на зиму всегда вот так поднимают дворники, всегда. Я до сих пор еще это не научился за 7 лет, но дядька мой вот так поднимает, и у него дворники всегда хорошие. Он так утром встал, почистил лед, опустил и поехал. А я всегда забываю об этом, и у меня летят дворники. Тут обязательно надо заменить. Вот смотрите, этот дворник, друзья, я на нем проездил. Он полностью, у него нет этой полоски. Полностью эта полоска, она еще зимой отлетела. Поэтому потом поднимаем машину, меняем масло. Двигатель находится с этой стороны, и фильтр находится с этой стороны, так что я обычно поддомкрачиваю эту сторону. Я всегда, когда залазю под машину, я ставлю вот такую штуку, чтобы фиксировать машину, вдруг, если домкрат спадет. Покажу друзьям, как я машину приподнял. Вот так. Домкрат. Домкрат я поднимаю прямо за балку на болт. Ставлю вот такой security. И залазю под машину. Сейчас покажу вам, где находится фильтр, где находится гайка сливная. Вот получается, друзья, вот это поддон двигателя, вот гайка, и тут спереди, друзья, сори, вот, и здесь вот фильтр находится. Фильтр находится, вот такая пластиковая крышечка, ее откручиваешь и там вставляешь бумажечку эту, фильтр бумажный. Так что вот гайка здесь, фильтр здесь. Погнали. Так, друзья, подготовил я поддон здесь. Сейчас я сперва чуть сорву гайку. Так, все, сорвал. И сорву фильтр. С фильтром немного тяжелее. Тяжело к нему подобраться. Сперва открутим фильтр. Так, все, фильтр мы сняли. Ставим его с краешку. Включим масло. Вот так. Все, идеально. Ставим болтик. Ставим болтик, поставлю на тряпочку. Сразу вытираю гайку, болтик, то есть прокладку на болтике я никогда не меняю. На фильтре я меняю прокладку, потому что этот фильтр, он
другого стиля. Масло, друзья, черное. Я не знаю, почему у Toyota у него всегда масло черное у Toyota. По какой-то причине. Кстати, друзья, кого есть Prius, напишите комментарии, сколько ваш Prius прошел майлов, насколько вы имели Prius, насколько он проходил у вас. Это мой первый Prius, я его купил, на нем было 200 с чем-то тысяч майлов, был плохой двигатель. Человек его купил, было на нем 127 пробег, и он, друзья, ездил на нем и никогда не менял масло. Он думал, что это электрика и ничего не надо менять. Когда я купил, двигатель был полностью сухой, двигатель застучал. У меня у друга Prius, и у него кушает масло. У другого друга тоже Prius, тоже кушает масло. Мой Prius масло не кушает. Но у меня на нем пробег, я его купил, я поменял двигатель где-то 3 года назад. Был пробег 54 или 57 километров. Так, ну давайте, друзья, вылезем, смажем резьбу, поставим новый фильтр. Вот так, друзья, выглядит эта коробочка. Такая коробочка. Тут есть резинка. Сразу эту резинку я снимаю. Резьбу тщательно протираю. И потом ставлю вот новую резиночку в пакетике. Ставлю резиночку обязательно. Меняю резиночку. Если резиночку, друзья, не поменяешь, масло будет течь, капать. Я уже испробовал, испытал. Старая резиночка, она получается, она становится уже, на камеру не видно, она плоская становится. Она должна быть круглая, она становится такая плоская. Вот такой, друзья, фильтр. Вот такой ключ. Вот так я беру, зажимаю и вот так откручиваю. Вот так вот таким этим. Очень классный ключ. До этого я вот эту коробочку, крышечка, это у меня уже вторая. Первую я поломал, я брал отвертку. Видите, вот такие пазы здесь. Я отверткой бил в эти пазы и поломал. Теперь я уже чуть-чуть по-другому работаю. Так берется фильтр. Разницы нет, с какой стороны. Ты его вставляешь. Тут такое, как кольцо такое сделано силиконовое. Ты вставляешь, оно защелкивает вот так. Все. Оно защелкнуло, все. Он уже. Друзья, масло я не заливаю, потому что я его вкручиваю в такой позиции. Смысла не заливать масло, оно вытечет. Так что закручиваем фильтр. И обязательно я смазываю резьбу маслом. Если ты резьбу маслом тоже не смажешь, потом не открутишь. Я беру вот так маслечко свеженькое. Чуть-чуть, буквально вот так пальцем я беру и прошелся по резьбе. Чуть-чуть, чтобы... Я уже, друзья, это испытал. Это не то, что там мне кто-то сказал, что оно типа так надо. Я уже ставил. У меня у Форда точно такая коробочка. У Форда, друзья, у Сиены точно такая коробочка. Или может я что-то путаю. На какой-то машине у меня такая коробочка. И я на одной не поставил маслечко, я там замучился откручивать. Масло закручиваем, чтобы не забыть. Друзья, закручиваю я его от руки. Ключ я не пользую. Так что погнали закручивать. Итак, друзья,
Масло уже чуть-чуть скапывает. Я уже ждать не буду. Закручиваю пробку. Я ее наживляю. А потом, друзья, когда закручу фильтр, я потом беру обязательно еще откручиваю пробку и сливаю. Так, я протер. Закручиваю фильтр. Повторюсь, фильтр я закручиваю от руки. Вот так вот, раз. И все. Паук, конечно, уже чуть ржавенький. Я когда менял двигатель, я его прокрасил сверху. Ну, праймер я не ставил, эта краска отлетела. Видно, друзья, по двигателю и трансмиссия. Все это новенькое, прям чистенькое, красивенькое. Нету ни коррозии, ничего. Обычно после зимы, после соли, вот это все коррозия покрывается. Идеально все. Мне, друзья, вот эти линки надо поменять. Сейчас мы их тоже поменяем. Едешь, стучат. Где какой стук? Тут Amp Control, или как оно называется, Stabilization. Видите, как я по ней стучу, она стучит. Когда я еду на малейших кочках, она так тур-тур-тур. Joint болт хороший. Берем ключик, зажимаем. Зажимаю легенько-легенько, вот так, раз и все. Обязательно я вытираю, чтобы потом знать, чтобы не было никаких... Ну все, друзья, поменяли. Хотел вам показать. Друзья, видите, вот эта тяга, вот эта, видите, резинка полностью уже испортилась. Видите, она, если ты рукой под ней стучишь, видите, слышите, стук такой. Я ее купил, буду ее менять. Эти, друзья, резиночки, я ее менял 2 года назад, я ее менял. То же самое проблема, что когда ездишь по пыли, пыль сюда заходит, и этот солидол превращается в песок. Он ее съедает, эту резинку, и все. Я купил новую, сейчас мы заменим. Погнали. Вот, друзья, приусский двигатель. Все в пыли. Вся просто пыль, слой прям пыли. Кстати, вот эта штучка, это оригинальная, я ее не менял. Вот эти все в пыли, просто слой, просто пыли. Ведь это все везде пыль. Вот это, друзья, прикол того, что машина ездит по щебенке. Все в этой машине портится. Все, щебенка, пыль она разрушает. Вибрация, пыль все разрушает. Друзья, открываем крышечку. Я обычно снимаю, когда сливаю масло, я снимаю крышку. В этот раз что-то вот я видео записывал и забыл это сделать. Я обычно снимаю крышку и крышка просто слой масла на ней, пыли, то есть. Берем леечку, заливаем масло. Так.
Сейчас маслечко стечет, я пока залью вот эту омывайку. Все, друзья, полное. Проверяем уровень масла. Половину надо еще доливать. Проверяем опять масло. Все, уровень. Получается такие две точки на щупе, две точки. Я обычно заливаю, это одна спичка, вот спичка, получается где-то 3 миллиметра. Я не дохожу до точки всегда. Я не знаю, как-то мне кто-то когда-то научил это, что типа нельзя доливать типа в верхний уровень. Все, идеально. Заводим машину, проверяем, как оно. Друзья, все, проверил уровень. Сейчас заведу машину и посмотрим. Еще раз проверим уровень. Первый завод. Друзья, если слышно небольшую вибрацию, такое тарахтение небольшое, это не двигатель, там защита на коллекторе стоит защита, она такая алюминиевая, и там такие болтики с пружинками. И эти пружинки, они поржавели, и получается защита теперь болтается. Я по низу все оборвал, а вот тут сверху одна осталась. И она вот иногда вот тарабанит, такой звук создает. Когда на стопе останавливаешься на светофоре, оно такое тарахтение. Я обычно жду, пока... Сейчас все, батарея зарядилась, двигатель остановился. Сейчас подождем, пока масло стечется, потому что показывает, что половину уровень. Я, наверное, пока заглушу машину, чтобы она не завелась сейчас. Друзья, сегодня уже поздно. Наверное, я менять не буду. Вот эти штучки, которые я вам показывал на видео, вот эти штучки, мне их надо поменять. Когда я еду по кочкам, у меня такой небольшой такой как балансировка. Это получается stabilization, вот stabilization bars такая идет. И к ней такие stabilization link идут. И вот от пыли вот эти резиночки, они попортились. Их там нету, получается. И там такой солидол идет. Ну, кто разбирается, он понимает. Этого солидола уже тоже нету. И уже шарик этот, он внутри болтается. Это я менял их 2 года назад. Получается, ну, они made in China. Все равно, ну, я в Калифорнии вообще их никогда не менял ни на каких машинах. Это вот так они выглядят, друзья. Вот такие вот штучки. Вот они
новые, их практически сдвинуть невозможно с места. Вот. Смотрите, новые они еле-еле двигаются. Сейчас они просто вот так болтаются. Вот. Их надо мне заменять. Я сейчас не хочу этим заниматься, потому что комары меня сожрут. Я это сделаю в ближайшие дни. Обязательно запишу видео для вас. Сейчас, друзья, проверяем масло. Ну, скажу, друзья, надо подлить. Надо подлить, потому что где-то на сантиметр упал уровень. Все идеально, просто. Вот, друзья, фильтр находится вот здесь. Очень легко. Открутил, приподнял. Фильтр я менял в прошлом году. Да, фильтр он практически нормально. Вот смотрите. Смотрите, видно, вот эти соты, они практически чистые. Ну, чуть-чуть, вот тут есть чуть-чуть. Сейчас я его протрушу и пойдет. Все, друзья, фильтр вытрусил как новенький. Ставим назад. Вот, друзья, сделаем сейчас тест-драйв, проверим, ничего не пищит, не скрипит. Ну что, поехали. Уже ничего не скрипит сзади, все идеально. Тормоза работают, машина едет. Все, что, друзья, все получилось успешно. Все, друзья, машина едет четенько, ничего не скрипит, ничего не капает. Дворники не проверял. Так что все супер. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк. Если вы не подписаны, подписывайтесь на канал. Если есть какие-то вопросы, пишите комментарии, задавайте вопросы. Все комментарии принимаем, читаем. Так что всем пока.